on discipleship. Одна из причин, почему я здесь, одна из главных причин, почему я здесь, это чтобы помочь вам заниматься служением один на один. Much of your discipleship will involve marriage counseling, marriage discipleship. И большая часть вашего служения ученичества будет связана с проблемами в браке. There are three common problems in marriage. В браке есть три часто встречающиеся проблемы. I think this goes regardless of culture. И я думаю, что эти три проблемы, мы с ними сталкиваемся независимо от того, в какой культуре живем. Three most common problems in marriage. Три самые большие проблемы в браке. Number one is communication, Первое – это общение, sitting down and talking, когда мы можем посидеть и поговорить. or not talking. Или не поговорить. All right. Number two is money, finances. Второе – это деньги, финансы. How are we going to handle our finances? What are we going to do? Как мы управляем нашими финансами. And number three would be the physical relationships or sex within marriage. И третья проблема – это физические отношения или секс в браке. We'll cover the sex later, Про секс поговорим чуть позже. but right now we want to talk about communication. Сейчас поговорим об общении. And so if you go back to Ephesians 4, where we've been earlier, Вернемся к Ефесянам 4 главе, где мы уже с вами побывали сегодня. there are 5 basic rules for biblical communication. И есть 5 основных правил для библейского общения. All right, and I want to approach this two ways. И я хочу, чтобы мы рассмотрели эту проблему с двух сторон. All right, first, you are counseling, you are meeting with a couple Первое, это когда вы консультируете или встречаетесь с парой about the problems in their marriage, и говорите о проблемах в их браке. and things are very emotional. И вы выслушиваете очень эмоциональные вещи. One sinned against the other sinned against them. Один человек согрешил против другого, другой человек согрешил против первого. You must control the words that are used as they discuss with each other. Вы должны контролировать слова, которые они используют, когда разговаривают друг с другом. So it's important as you begin to disciple couples Очень важно, что когда вы начинаете заниматься ученичеством с какой-то парой, that you understand from Ephesians 4 these 5 rules that help you communicate. важно, чтобы вы понимали эти 5 правил из 4 главы послания Ефесянам для того, чтобы иметь основания для правильного библейского общения. All right, rule number 1 is listen humbly. Первое правило – слушайте со смирением, или смиренно слушайте. Ephesians 4:2. Второй стих 4 главы Ефесянам. With lowliness and gentleness, long suffering, bearing one another in love. Со всяким смиренным мудрием и кротостью и долготерпением, снисходя друг к другу с любовью. So as we communicate biblically, Когда мы общаемся на основании Писания. these words, humble, gentle, patient, Эти слова смиренный, кроткий, долготерпеливый. and if you're not humble, you're not going to listen to what someone's saying. Если вы не смиренный человек, вы не будете слушать то, что вам говорит другой. And then look at verse number 3 of Ephesians 4. Давайте с вами еще посмотрим 3 стих 4 главы послания Ефесянам. Biblical communication strives for unity. Библейское общение, оно ведет к единству. There is one body, one spirit, one hope. Одно тело, один дух, одна надежда. So in order to accomplish this, we need to be humble, to seek unity and peace. Чтобы осуществить это, чтобы сделать это возможным, мы должны быть смиренными, чтобы у нас было единство, чтобы был мир. In verse 4, Paul speaks of the body, for there is one body and one spirit. В 4 стихе Павел говорит, что есть одно тело и один дух. It says you are called, and there's a bond of peace. Другими словами, есть единство мира. So in doing this, you got to understand that there is unity, and you can win an argument but still be wrong. Вы можете... Ваша главная цель — сохранить единство, потому что вы можете победить спор, но при этом остаться совершенно неправым. So we must, when we sit down to talk, we must be willing to listen. Когда мы сидим и разговариваем, мы должны быть готовы слушать. Okay, look at rule number 2 in verse 25.
Второе правило в 25 стихе содержится. In biblical communication, you must be honest. Во время библейского общения вы должны быть честными. Put away lying, let each one speak truth with his neighbor. Отложите ложь и говорите истину каждый ближнему своему. So the order here is to stop lying and speak truth. Здесь наше задание отложить ложь и говорить правду. There is no room for dishonesty within marriage. Для неискренности или нечестности нет места в браке. And anytime we lie, we're mimicking Satan. Каждый раз, когда мы лжем, мы подыгрываем сатане. All right, John 8:44. Иоанна 8:44. Satan is a liar and what? Сатана он лжец и кто? Father of lies. И отец лжи. So anytime I'm communicating with somebody else, I've got to be honest. Каждый раз, когда я общаюсь с кем-то, я должен быть честным. At all times. Постоянно. About everything. Насчет любой сферы. Is there any room in a relationship for lying? Есть ли место лжи в отношениях? No. Maybe if you buy your wife a nice gift. Может быть, если вы купили жене хороший подарок. And you're hiding it from her. И спрятали его от нее. But we know that's not what the verse is talking about. Но стих не об этом говорит. It's like when she asks you, am I fat or not? Something like that. Be careful. Будьте осторожны. All right. Notice under that I has. This does not mean that you tell all. Но обратите внимание, у меня там написано в конспекте, это не значит, что вы должны все говорить. Proverbs 10:19. Притча 10:19. Too many words will cause you to sin. В многословии не избежать греха. Proverbs 10:19. Yeah. 10:19. And if you're speaking the truth, it is not an excuse for venting or taking out on somebody. Proverbs 29:11. И если вы говорите правду, это не значит, что вы должны публично говорить что-то человеку, да, выносить ссоры из избы, притчи 29:11. A wise man knows how to control his words. Мудрый человек знает, как контролировать свою речь. But dishonesty must not be a part of the communication. Но нечестность может нарушить ваше общение. Let's go back and then we'll discuss each one of these. Verses 26 and 27. Rule number 3 is to keep current. Третий пункт, будьте актуальны, 26-27 стихи. Have somebody read those two verses. Кто-нибудь прочитайте нам эти стихи. Ефесянам 4 глава, 26-27 стихи. Прочтите кто-нибудь. Гневаясь, не согрешайте, солнце да не зайдет во гневе вашем, не давайте место дьяволу. All right, so in verse 26, 26 стих. it says, be angry and do not sin. Гневаясь, не согрешайте. Is all anger sinful? Всякий ли грех является грешным? Всякий ли гнев является грешным? No, Нет. not all anger is sinful. Не всякий гнев является грешным. Now, most of my anger is sinful. Большая часть моего гнева, это грешный. But we know Christ threw the money changers out of the temple. И вы знаете, что Христос навел там в храме, устроил погром. Anger is an emotion given to us by God that may provide the energy needed to accomplish something. И гнев это эмоция, которую Бог нам дает, чтобы у нас появилась энергия для того, чтобы совершить что-то. So from verse 26 we know you can be right, there is righteous anger. Из 26 стиха вытекает, что существует праведный гнев. But all my anger is sinful. Но большая часть моего гнева это неправедный. But what the verse is saying, do not be angry. Но о чем говорит стих? Не гневайтесь. Do not be sinfully angry. Не подвергайтесь грешному Do гневу. not let the sun go down on your anger. И пусть солнце не заходит во гневе вашем. And then verse 27 says, nor give place to the devil. И 27 стих говорит, не давайте место дьяволу. And what that means to give place is really set up a base of operation. Другими словами, не давайте дьяволу возможность работать. An opportunity to defeat you. That means a demon's going to live in you. Или победить вас. So you must keep current. Так что вы должны быть вменяемы, актуальны. Solve problems as they come up. Решайте проблемы по мере их поступления.
Let me give you this illustration. Пример такой приведу. My wife and I were discipling a couple, Мы с женой консультировали одну пару. and they both claimed to be believers. Оба человека заявляли, что они верующие. And we got to the point of asking forgiveness. И мы дошли до того момента, когда нужно было попросить прощения. And I asked them to be thinking about the sins that they had committed against each other. И я попросил их подумать о грехах, которые они совершили по отношению друг к другу. And the wife said, that's not a problem. И жена сказала, да нет в этом проблем. Here's my notebook. Вот у меня нет никаких проблем, у меня есть целая записная книжечка. This is a list of every sin my husband's committed against me for the last 10 years. Перечислен каждый грех, который муж мой совершил против меня на протяжении последних 10 лет. Obviously, they had not been keeping current with their sins against each other. Определенно, они не были адекватны по отношению друг к другу. They were not settling things before the sun goes down. Они не решали проблемы до того, как солнце зайдет. So in our culture today and your culture, when do we solve problems, according to verse 26? И согласно 27 стиху, как в нашей культуре, так и в вашей культуре, когда мы должны решать проблемы? Today. Yeah, today, Да. before you go to bed. Прежде чем вы пойдете спать. And we have great electricity, right? У нас есть So I just- электрический свет. So when the sun goes down, really, we still have light. But I think the point is not when the sun goes down, Когда солнце заходит, у нас по-прежнему есть свет. Но смысл не в том, что нам нужно ждать, пока солнце сядет. the point is before we go to bed that night, we need to solve the problem. Просто смысл в том, что прежде чем мы пойдем спать, мы должны решить проблему. So rule number 1, you listen humbly. Первое правило, вы должны слушать со смирением. Rule number 2, you be honest. Второе правило, будьте честны. Rule number 3, you keep current. Третий пункт, будьте адекватными. Now back up to verse 15 and then go to verses 29 and 30 for our fourth one. И чтобы понять четвертый пункт, увидеть четвертый пункт, давайте с вами прочитаем 15 стих, а потом с 29 по 30. Прочтите кто-нибудь. So what we need to do with this would be, especially verses 29 and 30, Больше всего мы это увидим в 29 и 30 стихах. we need to attack the problem and not the person. Мы должны бороться с проблемами, но не с людьми. And here's what I mean by that. Вот что я имею в виду под этим. Let no corrupt communication, let no corrupt word come out of your mouth. Пусть никакое испорченное общение, нездоровые слова не выходят из ваших уст. We're all going to have conflict. У нас у всех есть конфликты. So the issue is identifying the conflict without attacking the person. Мы должны с вами решать конфликт без того, чтобы атаковать человека. So you got to say, okay, the problem is, identify the problem. Прежде всего, мы должны с вами определить, в чем проблема, то есть найти проблему. But here's what happens most of the time. Но вот что происходит в большинстве случаев. All right, you have the husband У нас есть муж, and then the wife. есть жена. Давайте чуть волос добавим. Yeah. He attacks her, Он ей причинил какой-то вред, she attacks him, а она ему or she defends в herself, ответ. Или защищалась. and he goes round and round. И так пошел круг. What you need to do is identify the problem. Что вам нужно сделать? Вам нужно понять причину, понять проблему. Take your energies Сконцентрировать свою энергию на том, чтобы найти проблему. and go after the problem instead of the person. И решать проблему, а не разбираться с человеком. Here's an example. Я приведу вам такой пример. The wife tells the husband, Жена говорит мужу: you are never here when the children misbehave. ты никогда не слышишь, когда дети ведут себя плохо. The key word there would be never, Самое ключевое слово здесь «никогда». because that is attacking him. Потому что когда она говорит «никогда», она уже его атакует. He's going to be there at some point. Or here's another example. Давайте еще один пример приведу. The husband tells the wife, Муж жене говорит: you never have dinner ready on time. ты никогда вовремя не готовишь ужин. Okay, Sam, you're attacking the person without sitting down and addressing the problem. Так что человек атакует сразу другого человека и не So, разбирается с проблемой. What verse 29 is saying
Let no corrupt words come out of your mouth. 29 стих говорит, чтобы никакое испорченное слово не исходило из уст наших. What you need to do is edify with your words and not tear down. Вы должны Verse 29, edification, building да, up. контролировать свои слова и не позволять им вырываться наружу. So you want to avoid words that don't give respect. То есть вы должны избегать слов, которые показывают неуважение. The last rule is this, И последнее правило такое. verses 31 and 32. 31 и 32 стихи. You act, you don't react. Действуйте, а не препятствуйте. We go back to put off and you put on. Давайте вернемся к схеме отложить, обновить и облечься. Notice what's being put off in verse 31. В 31 стихе обратите внимание на то, что нужно отложить. All these are reactions, bitterness, wrath, anger, clamor, evil speaking. Это все реакция, да, это раздражение, ярость, гнев, крик, злоречие. So we've got to put those actions off, И это все нужно отложить. and we've got to put on verse 32. И облечься в то, что написано в 32 стихе. Be kindness. Будьте друг к другу добры, то есть будьте добрыми, Tender-hearted, compassionate, сострадательны, and then forgiving one another. прощайте друг друга. So in this, when we need to have a plan of action, so when you know conflict is taking place, there's a plan, there's a way I'm going to respond versus simply blowing up in anger when someone doesn't do what I want them to do. Другими словами, у меня должен быть какой-то план действия, я должен знать, как реагировать, но не просто выливать свой гнев на человека, а знать, как правильно отнестись. Because we've got to put on kindness, tender-hearted, Потому что мы должны облечься в доброту, в смиренномудрие, and you've got to be willing to forgive one в another. сострадательность и быть готовыми к тому, чтобы прощать друг друга. And why must we forgive someone? Look at the end of verse 31. И почему мы должны прощать кого-то? Посмотрите, над чем заканчивается 32 стих. So why should I forgive somebody? Почему я должен кого-то вообще прощать? Look at the verse, 31. Because God forgave me. Yeah. God's forgiven me. Да, Бог простил меня. So the question I must ask is, anyone hurt me worse than I've hurt Christ? Вопрос, который должен себе всегда задавать, это мог ли кто-то причинить мне боль больше, чем я причинил ее Христу? Words do impact others. Слова, они ранят других людей, влияют на других людей. And the way you communicate to others with your words И то, как вы общаетесь с другими людьми, как вы обращаетесь со своими словами. especially within your family, Особенно это касается вашей семьи. within your church, Особенно это касается вашей церкви. it's so important that we obey these rules. И очень важно, чтобы мы придерживались этих правил. Again, from Ephesians 4. Правил, которые написаны в 4 главе послания Ефесянам. And when you're meeting with people, especially in a very emotional setting, И когда вы с людьми сталкиваетесь, особенно в такой очень эмоциональной ситуации, you need to make sure you don't allow the husband to attack the wife verbally attack the вы wife. должны препятствовать тому, чтобы, например, муж словами своими атаковал жену. Or allow the husband to dominate the wife by speaking in the wrong way or unbiblical way. Не позволяли, например, мужу доминировать над женой небиблейским способом. And I think once you have people understand what the Bible says about communication, И когда вы людям объясняете, что Библия говорит по поводу общения, it will change a family in the way they talk to each other. это изменит то, как люди будут общаться друг с другом в семье. All right, questions on this passage or what I'm trying to communicate with this? Есть ли у вас вопросы по этому отрывку или по тому, что я хочу до вас донести? This is one rule of thumb we use. This is not in Scripture. Есть одно правило, которым я пользуюсь, оно не содержится в Писании. But when communication's a problem, Но когда есть проблемы в общении, I ask or require я спрашиваю или прошу the husband and wife to sit down and talk 15 minutes, eye to eye, no computers, no television, nothing. Я прошу, чтобы муж с женой отключили все, там компьютеры, телевизоры, телефоны, и 15 минут просто с глазу на глаз переговорили.
Because 1 Peter 3, we husbands are told Потому что в 1 Петра в 3 главе сказано для мужей, that we are to live with our wife according to knowledge. что мы должны жить с нашими женами в соответствии со знанием. And we cannot know them if we do not spend time И communicating. мы не можем знать наших жен, если мы с ними не будем общаться. Вопрос. Вот, к примеру, я и моя жена. Вот как моей, если я раздражаюсь, как моей жене мне помочь не раздражаться? Как она должна ко мне относиться? Не раздражай. Let's say my wife is irritating me. Right. What my wife should do in order not to irritate me? How she can help me not to be irritated by her? All right. It's a great question. Классный вопрос. Let's go to Matthew 7. Открой Матфея 7 главу. Whenever someone irritates me, Каждый раз, когда кто-то раздражает меня, I have to ask, am I seeing this clearly? я должен задать себе вопрос, так, я сейчас вообще четко представляю себе And ситуацию. so I know from Matthew 7, in verse 3, И в 3 стихе 7 главы Матфея I'm looking at a speck in my wife's eye я смотрю на сучок в глазе жены моей, where I have this pole in my eye. в то время как и у меня из глаза торчит бревно. Okay, so the first thing I got to say is, okay, what am I not, I've got to ask myself some questions. Так что прежде всего я должен себе задавать вопросы. So when someone's irritating me, I always have to go back to this verse and just say, Когда кто-то меня раздражает, я должен открыть это место и посмотреть. because usually I get irritated when somebody's interrupting me from doing what I want to do. Чаще всего меня кто-то раздражает тогда, когда он отвлекает меня от чего-то, чем я занят. So am I trying to read an article or study or watch a ball game? Я, например, читаю какую-то статью или занимаюсь исследованием, или смотрю футбол, And my 20-year-old daughter wants to come in and talk. и моя 20-летняя дочь приходит ко мне и хочет со мной поговорить. So why am I irritated? И почему же я раздражаюсь? А может это мужчина так устроен? Это же все мужчины. Maybe men are just this way, No. made this way. Well, yeah, we are made differently. I mean, I'm not arguing that. Да, мы немножко по-другому устроены, чем женщины, я с этим не спорю. I mean, we are. Да, мы Now, I don't buy into all this. Men are from Venus and women are from Mars or whatever that book is. Я не придерживаюсь всех этих книг, которые там типа мужчины с Марса, женщины с Венеры. Now, let me also say this: in communication with the family, the Bible says a word spoken in due season at the right time, how sweet it is. Но Библия говорит об общении, что слово, сказанное вовремя, сладко, да, как-то так. So you may want to say, hey, can we talk in 5 minutes? I really need to finish this email to my boss or whatever you're doing. И если я просто скажу, извини, давай поговорим через 5 минут, я сейчас закончу письмо, которое я пишу, или там закончу свое занятие, и мы пообщаемся. So, a soft answer turns away wrath. I mean, so there is a right way to address things. Это правильный способ решать проблему. Смягчать ситуацию. Does that help any? Ответил я на ваш вопрос. Okay. All right. Other questions on this? Есть еще вопросы?